Так, отсоединили все провода. Положили на мягкое место, то есть на диван, приготовили отвертку. Вы спросите, а что ты собрался делать? А я решил разобрать его и нашпиговать клавиши мазью, которая называется, да, вазелин. Итак, сейчас перевернем и будем откручивать саморезы или винтики, там посмотрим. Ну, в общем, разобрали, как на одном видео там есть, показывают мужчинам, правда, без звука, а одному грохочет, но тем не менее все получилось. Вот колонки открутили с двух сторон, центральную часть, а сейчас будем откручивать, где клавиатура держится. Держится она на 4 винтиках. Вот. Ну, смотрим дальше. Так вот смазываем. Все там смысл. По бокам. Так вот. Раз, раз. И вот так вот. И Так, ну вот уже 3 октавы прикрутили. Тоже надо зарисовывать или сфотографировать проще, как идут винты. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Потом раз, два, три, четыре, 5.